Запад рухнул. Украинские войска истощены, находятся в глухой обороне. Но в голове у этих всегда будет сидеть, что мы им набили морду. Привет, друзья, я Григорий Герман, и это «Скальпель». Ну что, догорели уже окончательно все бенгальские огни, высохли елки, и пробки из-под шампанского отбили последнюю чечетку на потолках. И тот Новый год, и этот, и новый, и старый новый, на год вперед наелись салатов, икры, посмотрели на 3D Путина с подбородком, опровергающим физические основы мироздания. Мы одна страна, одна большая семья. Уверенное развитие. Горло сверху на галстук, на все падает. Еще сильнее. Ха-ха. Вместе. Это клоуны. самый надежный залог будущего России. Все, ребят, после этого я беру назад все свои слова о том, что Россия — это отсталая страна. Ёпта, да это первая страна в мире, которая правит виртуальный президент. Вы чё? И как тут не поверить вот очкастому конспирологу родом из города Счастья в Луганской области, который все еще носится со своим холодильником, ну точнее не со своим, а с валдайским. Может и вправду помер, а? Ну не может же быть такого, что вот реальному Путину, живому, стало настолько влом работать, что он просто сказал: а знаете, я не хочу записывать поздравления, вот просто не хочу, устал, валдай, лыжи, хоккей, короче, выкручивайтесь как-то, я поехал. Ну вот не мог же он так сделать, правда, да? А какое тогда еще, кроме как, что Путин мертв, есть логичное оправдание вот этой 3D-поделки? Кроме вот мертвого Путина. Ну, давайте, накидывайте идеи, ребят. Короче, новогодняя ночь вместо ответов и надежд явно принесла под российские елочки сомнения. Вот сомнения, причем иногда в самых неожиданных местах. Не, подождите, про трубы будет позже, я сейчас про телевизор. И про то, как традиционный голубой огонек в этом году начал дрейф в сторону синего цвета. Давайте, вырожденец, великолепный Вася и его жена Маша Ёшки-Матрёшки. Пришло ваше время красоваться на главных экранах страны. Ребята, всем хочу пожелать в наступающем новом году больших успехов. Надеюсь, у всех сбудутся все запланированные мечты и желания. И все будет ништяк. Желаю эпикфайтингу больше побед, успехов и всего самого наилучшего. Но если что, тут жена моя что-то сказала, да я на это внимания не обращаю. Я не тот человек, да и уже не в том возрасте. Безумный Паш с вами, как-то так. Желаю всем успехов и удачи. Вау! Капец! Вообще. Да, и, конечно, извините, известные люди. Олег Монгол, Безумный Паша и Ириша Чики-Брики. В смысле, Чики-Пики. Господи, да какая у вас там разница, она Чики-Брики или Чики-Пики, а? Как так? Ну, никогда бы я не подумал, что скажу это, но может все-таки вернуть Бедросовича из не той двери, а? Но от него хотя бы так сильно не штыняло подворотней даже через экран, как от этих, да, новых российских селебритис. Верните Даню Милохина, я все осознал, тот просто безобидным дурачком был, но он точно не смог бы рубануть по пьяни топором, а вот эти, судя по лицам, или тому, что у них вместо лиц, вполне очень даже могут, и не ради контента, не, просто по жизни. Безумный Паша, твою дивизию. Новые звезды российского разлива, трэш-звезды в трэш-державе, да? И что со всем этим делать, никто же теперь не понимает. Ну, те, кто знал, те, кто мог быть моральным мерилом, там, писатели, артисты, всякие разные приличные актеры, режиссеры, под улюлюканье толпы уехали, да, а оставшиеся хлопают в ладоши на камеру, потому что, ну, типа, тренд, и народу нравится, и миллионы просмотров, а потом, я же знаю, бухают дома до чертей, закрыв двери на кухне, пытаясь этилгидратом унять боль от воспоминаний, как оно было раньше. Кстати, про было. Знаете самый четкий анекдот про современную российскую реальность? Армянскому радио задают вопрос: что было раньше, яйцо или курица? Армянское радио отвечает: раньше все было. Точно же, ну реально, да, раньше, пока ваше плешивое солнышко не развязало войну, было все, и машины, и запчасти, и для котельных, и яйца, а дальше же вообще ничего не будет яиц. Кстати, знаете почему? Сейчас величайший экономист современности все объяснит.
Вот по яйцу, видите, у нас что произошло. Вовремя просто не сориентировались, просто объем-то производства у нас не уменьшился, потребление увеличилось в связи с реальными располагаемыми доходами населения. Немножко, но все-таки доходы чуть-чуть у людей выросли. Вот. Начали больше приобретать яйцо, мясо курицы. А вовремя о том, чтобы открыть импорт, не подумали. Бум, и цены полетели. Короче, россияне, да вы припухли столько яиц жрать. Вам больше денег стали платить не для того, чтобы яйца ели как не в себя, а для того, чтобы вы там, не знаю, снарягу на фронт оккупантов покупали. Или скинулись и танк целый купили. Ну, как предки, да? А вы кинулись яйцами запихаться, а они от этого пропали. Реально. Вы что, у вас же диатез начнется? Остановитесь. И греться тоже перестаньте. Вы же россияне, у вас в генах должна быть морозостойкость повышенная. Пообставляются всеми вот этими гейскими батареями, как не потомки дедов, честное слово. Никакие штрубы этого не выдержат. Короче, давайте, как прадеды, печки, дрова покупать. Денег же вам подсыпали. Ну вот. И спать в тулупах. Только здоровее будете. Даешь учение Порфирия Иванова в школы и в медицинские вузы. А тепло вам будет от телевизора, где вам будут горячие ротовые победы над Украиной показывать и над проклятым Западом. Кстати, в студиях отопление будет всегда. Можно констатировать, что наши вооруженные силы идут в ногу со временем. Даже, я бы сказал, опережают многие страны в части развития систем вооружения, обладает огромным боевым потенциалом. И тревога Запада по поводу того, что российские вооруженные силы могут начать крупномасштабное наступление, вполне обоснована. Тем более, что сегодня на территории Украины и прилегающих регионах, прошу прощения, на территории наших новых регионов в зоне боевых действий развернуты практически 2 полноценных фронта времен Великой Отечественной войны. Вот, все будет хорошо, все готовы к наступлению зимы, как оказалось, не очень. Потому что если где-то что-то прибывает, где-то должно убыть. Законы физики. Вот на подготовку к новым наступлениям на фронте деньги есть. Значит, на подготовку к зиме денег нет. Все очень просто. Просто как мороз. Он, кстати, целебный, этот мороз. Так победитель природы, учитель народа и бог земли говорил. Я про Порфирия Корнеевича Иванова. Вот идеальный же россиянин был. Всем бы такими стать. Отопление ему не нужно. Он мог подолгу обходиться без еды, а значит и без яиц. И без воды. То есть на водопроводе тоже можно сэкономить и деньги отправить на ракеты. Да? Он лечил болезни мокрой простыней на морозе. Значит, еще и на лекарствах можно сэкономить. И идеально получается. Чистый профит для путинского государства. Даешь уроки Иванова вместо физкультуры в школах и в вузах. И портреты Порфирия Корнеевича на стены. Он, кстати, одновременно и на Маркса, и на Льва Толстого похож, так что на портретах этих двух чудиков тоже можно сэкономить. А то заныли, понимаю. Вообще, ребята, я сейчас скажу крамольную вещь с точки зрения атеизма и современного общества, но то, что происходило в регионах России в самом начале года, это, конечно, лучшее свидетельство существования Бога и того, что он не фраер. Вы вдумайтесь, страна, потратившая миллиарды долларов именно на удары по энергетической инфраструктуре, страна, которая с вожделением и практически с эрекцией в пропагандонских студиях ждала, когда замерзнет Украина, без всяких обстрелов начала мерзнуть сама. Кстати, в прошлом году Украина до такого, как в Подмосковье, не дошла, даже после регулярных и массированных атак именно по энергетике. Кстати, вы же помните, что Рождество, то есть 24 декабря 2023 года, Германия должна была встретить в замерзших домах, в шапках и пальто у тусклой и чахлой елки.
Да, вот так вот. Ну вот скажите, атеисты, если Бога нет, то как такое могло случиться, что сотни тысяч россиян свое православное Рождество встречали так, как должны были встречать, по мнению симоньяновских халуев, немцы? Симоньяновские халуи вот этот ролик сняли, а? Как? Вот скажите. Нет, все-таки боженька есть. Определенно надо сходить и свечку поставить во имя Отца и Сына и Святого Духа и их чувство юмора и справедливости. Вообще, лучшими союзниками России в войнах всегда были армия, флот и генерал Мороз. Ну так вот, последний, по моему мнению, решил, что хватит уже, да, и ударил Раисюшке в спину. И в мягкое подбрюшье, а потом еще добавил по почкам с ноги, ну, короче, всюду, да. И что делать дальше, никто теперь не знает. С Морозом, с ЖКХ остается греть победами по телеку. По телеку, где есть свет. Когда мы видим на эти отвратительные кадры, ну, мягко говоря, сатанизма, который сегодня исполняют ведущие западные политики, невольно хочется задать сакраментальный вопрос из известного фильма «И они еще борются за звание Дома высокой культуры быта». Запад рухнул. Глобальные процессы, которые набирают силу сегодня в мире, говорят о том, что на авансцену мировой политики выходят новые государства. Ёлки-палки! Вот даже жалко, что такую вот горячую победу не увидели десятки тысяч россиян в Ростове-на-Дону, в Гуково, в Новочеркасске. В Липецке несколько тысяч не увидели. Там просто блэкаут случился, поэтому лишенные доступа к теплу, свету и воде, они пропустили такого горячего и победоносного Коротченко. Слушайте, а вот такая вот идея. А может пропагандонов отправлять с такими вот выступлениями в замерзающие регионы? Генераторчик, динамики, чтобы на весь район было слышно, микрофон и Коротченко. Вы тоже думаете, да, что побьют, причем не фигурально, а вот реально по морде лощеной. Еще, я думаю, что на самом деле крики «Мы замерзаем, накажите виновных» явно перекроют любые динамики. Вон, судя по пабликам жителей некоего Лыткарина, уже прорвало. Люди открыто угрожали там восстанием, если им немедленно не дадут тепло. А восстание перед выборами — это как-то не камильфо. И что делать? Тепло ждать не могут прямо сейчас, а никто не знает. Это же не какая-то местная проблемка, там в одних Химках или в одном Подольске. Я вам сейчас карту покажу, там 4, 8, 16, короче, там столько мест, куда генерал Мороз нанес удар. Больше всего, конечно, замерзают в Европе, да, это правда. Ну, в смысле, в европейской части России. В самой Европе, той самой, вот гейской, все чики-пики, хотя температура в Берлине не сильно отличается от температуры в Ростове-на-Дону. А в Финляндии так вообще до 35 градусов мороза доходило, но что-то как-то там никто не замерзал. Наверное, потому что они живут в обычной державе, а не в сверхдержаве, как россияне. Могучей, всесильной сверхдержаве, державе-победительнице, доведшей до истощения такую могучую и всесильную Украину. Нью-Йорк Таймс открывают новый военный год со страшных заявлений. Украинские войска истощены, находятся в глухой обороне и у врат ада. По информации издания, российские атаки стали настолько интенсивными, что действовать вблизи линии фронта для ВСУ еще никогда не было так опасно. А планирующие авиабомбы, которые сбрасывают истребители-бомбардировщики Су-34, создают у боевиков впечатление, будто на них, цитата, «падает самолет». Ну фух! Слава российскому богу! А не фух. Вот реально, российские пропагандоны в начале января работали победогрелками практически на износ, да? Они не успевали победы сочинять. Только выдохнули, бам! Еще город падает в мороз. Новомосковск в Тульской области, 120 тысяч россиян, 10 школ, 16 детских садиков, больница, все без тепла в 12 градусов мороза. Дед Байден с молотком добрался до выключателя трансформатора высоковольтного. А выключатель, небось, либо импортный, либо таких уже не выпускают. Либо, да кто же мог подумать, что он поломается, 50 лет работал и все нормально было. Но вот сейчас будет мое любимое. Вот так весь двор уже затопило. В подъезд не зайти никак. Приплыли. Да, ребята, вы же знаете, я грешен. Я питаю особую любовь к земле, из которой добывают нереальную тучу алмазов, но которая утопает в днище, в прямом и в переносном смысле.
Вы вот на эти роскошные таунхаусы обратили внимание, да, вокруг которых трубы отопления прорвало, да? Вот в таких вот роскошных домах живут те, кто ходит по деньгам. Картина маслом. А почему? А потому что они на своей земле не хозяева. Хозяин Путин. А Путин предпочитает тратить средства не на восстановление ЖКХ, а на убийство украинцев. Так что россиянам придется потерпеть. А чтобы терпелось веселее, давайте вжарим по Украине еще пару сотен миллионов долларов, потратив на ракеты. Ракетная передышка снова закончилась. По целям в Харькове ночью полетели наши ракеты. Как минимум несколько прилетов пришлись на оборонные предприятия, места расположения личного состава ВСУ. Как сообщил координатор Совета нацбезопасности США Кирби, сейчас оцениваются последствия ударов, и есть подтверждение того, что по меньшей мере одна ракета, выпущенная по объектам в Харькове, это баллистическая ракета, переделанная Россией от северокорейских друзей. И вот еще интересное, да, ну, то, как они сейчас радуются ударам по Украине, это, конечно, детский лепет по сравнению с прошлым годом, но все равно ж любо-дорого смотреть. О, вы поняли? Холопы с красными носами и в тулупах, внимание, это для вас. Перед телевизорами, да, которые сидят в замерзающих квартирах. Это Украина стала захлебываться в череде аварий и катастроф. Украина, не перепутайте. Чтобы вы понимали, вот эта статья о прорыве водоканала в одном из районов Киева. Там прорыв ликвидировали менее чем через 12 часов, по-моему, даже воду не отключали. Я не знаю. Вообще, в принципе, вы вдумаетесь, да, уровень катастрофы, если я, будучи в Киеве, но в другом районе, даже не знаю, там отключали воду или нет. Коллапсище, да? Эх! Понятное дело, что наши коммунальные сети украинские, они тоже не в лучшем состоянии. Понятное дело, что сфера тоже недофинансирована. Но мы не нападали на соседнюю страну с криком «Мы сверхдержава!» И мы не тратим миллиарды долларов на попытку оккупировать соседей и отхватить у них кусок территории. А вот Москва тратит. Кстати, Москва захлебывается в череде аварий и катастроф. Ладно, думаю, уже все поняли, да, все с коммуналкой и с пожеланиями «мерзни, мерзни, волчий хвост». Кстати, а что автор этого пожелания, а? Вот что лучший в мире президент? Что мудрый руководитель? Он фактически взял дело под свой контроль. Да, ну не сразу, конечно. Путин заявил, что он уже взрослый человек, но силы и энергию для решения стоящих перед страной задач в себе чувствует. За это надо говорить спасибо зарядке, а не спасибо таблеткам, сказал президент. И рассказал, что каждый божий день по 2-2,5 часа занимается спортом в зале, а еще есть бассейн. Я делаю это каждый день, ну, минимум по 2 часа. Немало. Ну да, ну примерно. Но чуть побольше бывает. Потому что там зал, бассейн, все это вместе, душ, ну, 2,5 часа. Спасибо. А потом свежий, пахнущий бассейном, весь такой в мышечном тонусе после хорошей тренировки, оделся и поехал. В другую сторону от замерзающих. В прямом смысле, замерзало Подмосковье, а Путин поехал на Чукотку. Там тоже холодно, но есть нюанс. Итак, Путин продолжает работать на Чукотке. Президент России в Анадыре минус 30. Одной из первых его остановок стал многоэтажный тепличный комплекс, в котором, несмотря на вечную мерзлоту, круглый год выращивают овощи. Ну вот, государственной важности дело. Базилик в теплице, он же сам себя не понюхает, между прочим. И огурец такой крепкий, прям как сам Путин. Я еще раз напомню, все эти важные дела потребовали личного присутствия президента РФ как раз в тот момент, когда у него за забором, то есть за МКАДом, люди костры во дворах жгли, чтобы согреться. Замерзаем! Замерзаем! Что там дальше среди жизненно важных государственных дел было в программе? Катание на вездеходах и изучение чукотского языка. Ты же моя бубочка всероссийская. Владимир Владимирович, с вами уже
поздоровались на эскимосском языке. Я хочу с вами поздороваться на чукотском языке. Йетти. Есть. Йетти. Йетти. Если перевести дословно, то я вас спросила. Ты пришел? Вы должны ответить «и». И. Да, да. А если вот нас много, я со всеми здороваюсь «еттык». И все отвечают «и», да. Владимир Владимирович, у нас очень много... Женщина и мужчина отвечают одинаково? Да, отвечают одинаково, но у нас есть различия в чукотском языке. Ну, ребята, ну согласитесь, ну не дело это. Президент Российской Федерации и не знает, как по-чукотски будет «привет». Ну, все, а теперь проблема решена. Теперь знает. Теперь Россиюшка после выборов-то заживет. А там же еще есть эвенкийский, юкагирский, селькупский языки. Господи, сидел бы и сидел, учил бы и учил. Но крики «замерзаем» из Подмосковья слишком громкими стали. Пришлось прилететь на звук и спросить, что да как у губернатора замерзающего Подмосковья. Отвлекли государя, пришлось ему за дело браться. А как в России царь берется за дело? Кого-то на кол или повесить, кого-то посадить нужно найти. И нашли. По версии, там какой-то чиновник подписал акт о готовности к отопительному сезону, игнорируя состояние аварийной котельной. Короче, посадили. Но от этого почему-то теплее не стало, да? И что делать дальше? Можно было бы слесаря посадить, ну или заставить его починить трубы, но слесарь лежит мертвый в Украине. Советская инфраструктура держалась на последних соплях. Гигантское количество строек, еще большие масштабы воровства, жилищные комплексы на каждом шагу, и все это непонятно как втихую подключается к уже существующим сетям, которые не выдерживают нагрузки. Где-то износ, где-то санкции на оборудование. Кто виноват, непонятно, кто должен все исправить, непонятно, потому что система путинская построена так, что найти крайнего практически невозможно. Можно назначить какого-то стрелочника, но опять же таки вопрос, а что делать дальше? Смотрим телевизор, может там что-то подскажет. Четко обозначено курс российских вооруженных сил, несмотря на активную фазу боевых действий, на качественное изменение, в том числе за счет принятия на вооружение новых типов оружия, улучшения системы связи, координации, качественного усиления средств разведки, как космической, так и тактической, усиление радиоэлектронной борьбы как решающего фактора, который позволяет нивелировать те преимущества, которые есть у поставляемой для Украины западной умной, так называемой, техники. Ну и в конечном итоге то, что страхует нас от глобальной большой войны с Западом, качественное развитие, совершенствование стратегической триады Российской Федерации. Вот, слава богу, слава богу, когда по всей стране валится система ЖКХ, надо что делать? Надо принимать новые системы вооружения, улучшать системы связи, координации, и тогда сразу теплее в Новомосковске, господи, Тульской области станет, да? Это же очевидные вещи, товарищи. Ну, как минимум, россияне будут мерзнуть с четким осознанием, даже не побоюсь этого слова, с гордостью, что средства радиоэлектронной борьбы смогут нивелировать всю западную технику. А техники будет много. И они дадут все, что могут Украине. Они все дадут. И года через полтора они раскочегарят свои заводы. И они соберут армию. И когда закончится нынешний этап, если понадобится, они и сами вступят в войну. Не надо никаких иллюзий. И то, что сейчас Брюссель еще не впрямую говорит о необходимости применения против России ракет большей дальности, ну, говорит Варшава. Ну, говорит немецкая оппозиция. Дадут, все дадут. Ну, все не все, но многое, да, даст, да. Для защиты от вас, малохольных. Для того, чтобы оккупантов ваших назад в болото вернуть. По максимуму в пакетах, ну, как минимум инвалиды. Тут Соловьев прав, но не волнуйся, маленький, ничего не решающий россияне. Великому гроссмейстеру вместе со знанием чукотского языка пришло видение. Украинская армия тратит там 5, то есть 6 тысяч снарядов 155-го калибра за сутки боевых действий, а США производят 14 месяцев.
в месяц. А те за сутки тратят 5 тысяч. Вот. Да, сейчас планируют увеличить в течение 2024 года. Ну, тоже производили 14-15, будут там до 20 производить. Но если тратить по 5 тысяч в сутки, то тогда исчерпание наступает довольно быстро. Вот оно сейчас и наступает. А мы наращиваем. И будем наращивать. Причем кратно. Кратно. И, как всегда, это прекрасное видение будущего, которое к реальности не имеет практически никакого отношения. Я напомню, что этот же мелкий Кассандр-предсказатель гипнотизировал будущее Европы мантрой «мерзни, мерзни, волчий хвост». Кто замерзает в результате? Напомнить? Ну вот и с этим предсказанием я уверен, что будет так же. У Запада все хорошо. Они даже, по словам европейских функционеров, несмотря на трудности и сложности, к весне смогут в ВСУ обещанный 1 миллион снарядов поставить. У Запада вообще все хорошо. И с деньгами, и с технологиями, и с умением решать проблемы на глобальном уровне, и с отоплением. Извините, что я снова на больную мозоль наступаю. А все потому, что на Западе с мозгами все хорошо. А не так, как у некоторых. Все потому, что они реально смотрят на мир. Ну, давайте так, уж точно реальнее, чем некоторые, которым видится то, чего нет. Может, хватит уже, быть наивными, и, ждать от Запада некого морализаторства в нашу пользу. Это никогда не будет. У них сейчас то, что происходит, это сбываются мечты. Славяне убивают славян. Для них это просто счастье. Война внутри православного мира. Ничего лучше для Запада представить было нельзя. Это многовековая мечта Запада сбывается. Плюс идея абсолютного реванша. А кто же напал на одних славян, а? В результате чего и происходит эта война в середине православного мира, а? Я понимаю, что у большинства соловьевских зрителей память как у мухи дрозофилы, поэтому напомню. Славяне, русские, мусульмане, кадыровцы, дагестанцы, буддисты, буряты, то есть все вместе, россияне, напали на православную Украину. В 5 утра, 24 февраля 22 года. Бэмс! И без объявления войны начали, как фашисты, бомбить Киев, с азартом убивать мирных жителей. В результате чего началась самая большая война на европейском континенте с 1945 года. Война, которая прямо сейчас уничтожает Украину, но и Россию тоже. Только вот нюанс в том, что мы воюем за жизнь и свободу, а россияне за Путина и за Патрушева. Ну там еще список в 2 страницы мелким почерком выгодополучателей от этой войны. Вот в чем вся соль. И еще на погоду. Этот идиот уничтожает свою страну. Шольц. Либо он идиот, либо германофоб, либо выполняет специальное задание, не желая того, врагов германской нации. Но в любом из этих 3 случаев, если система демократическая, она должна его отвергнуть. Потому что он просто уничтожает Германию. Нет, стоп, не Шольц идиот, Путин идиот. Ну извините, ребята, а как еще назвать человека, который развязал войну, получил по сусалам, но все равно продолжает лезть? Как еще назвать человека, который в конце концов, когда у него под боком замерзают тысячи его сограждан, в результате коллапса ЖКХ, на который он плевал, как президент, он в этот момент едет на другой конец страны щупать помидоры и учить привет на Чукотском? Да и вообще, я не понимаю, что происходит? Кто тут позволил трогать Германию? В пропагандонском мире эксклюзивное право трогать Германию закреплено за Рудольфычем. Да, в последнее время он как-то подзабыл свои таланты в немецком, но готов в любой момент защитить свое ленное право. Нормально? Страх Циммерман, das ist твои ценности? Отрасти себе усики, тварь нацистская. Фух, выдыхаем бобры. Я в какой-то момент даже начал подозревать, что Соловьева его тоже двойником подменили, да, из-за того, что он перестал говорить на псевдонемецком и орать как резанный про нацистов. Но, видите, все хорошо, все в порядке. Дурилка картонная с нами. Вообще у пропагандонов, в принципе, все хорошо. Вот все, что мы так с вами любили, за что их всех так ценили, все на месте. И всеобщее победобесие, и Киев за 1,5 месяца
там, с какой-то поправкой за 8 месяцев. И Украина истощена. И Соловьев говорит на псевдонемецком. Скобеева обсуждает геев во французском правительстве. Третьяков традиционно жует сопли и маразмирует. Сейчас-то, это раньше было, адюльтер с женщиной. А тут уже ничего не скажешь. Если бы был женщиной, то был бы скандал, а не женщина. Так что дряхлеет система, Мы, кстати, я уже сказал, что негативные... Почему дряхлеет? Наоборот, прогрессивно. Если верить молодому премьер-министру, он сожительствует с советником Макрона, и он его продвинул по должности. Ну, современно, модно, молодежно. По-парижски. Ну, мы, по-моему, здесь пришли. Я даже не буду ссылаться на закон Российской Федерации, где перечислены традиционные ценности. Вот. Я говорю о том... По-нашему экстремизм. Ребятушки, как же мы за вами скучали. Как же неестественны были все эти ваши кислые мордахи в моменты освобождения Украины Херсона, Харьковской области, ударов по Крыму. А сейчас, боже, все как в старые добрые времена. Даже ударов по Крыму больше нет, да? Ну, точнее, удары-то есть. Вон, забаранили недавно кого там, заместителя командира 43-го отдельного авиационного штурмового полка прямо на аэродроме в Саках, да? Ну, тогда, когда все ракеты ПВО российская сбила, а он, судя по всему, в бункере умер от геморроидальных колик. Да. Ну, кто об этом говорит, правда? Есть темы ж важнее. Например, еще раз напомнить россиянам, кто бабайка, кто самый страшный. Что этот бардак вот у них не приведет к тому, что сократится помощь Украине, это не приведет. Потому что 1 февраля будет саммит ЕС, и я там уверен, что они сначала одобрят этот пакет, как-то да, они найдут возможность обойти вето Венгрии, а дальше они будут делить... А где они собираются? В Брюсселе, по-моему. Намек понятен? Раз и все. А дальше они будут делить вот наши резервы. Причем это, опять же, вину будут нести не Штаты. Вину будут нести европейцы. Мои активы? Делить! Гневно вскочит, скинув в себя одеяло с подогревом какой-то там ура-патриотический житель Уева Кукуева. Да ты не переживай, сердешный. Не переживай, это не твои активы. Это путинские активы. Тебе от них не холодно, не жарко. Извините, про холодно снова вырвалось, я не хотел. Конфискуют активы, не конфискуют. На жизни простых россиян это никак не отразится. Они все так же будут меньше есть, больше мерзнуть и больше радоваться танкам и ракетам по Украине. Кстати, в 2024-2026 годах в федеральном бюджете Российской Федерации запланировано снижение расходов на ЖКХ на 57%. Вы не знали? Ой. То есть аварий на теплосетях, водопроводе и канализации станет на 57% больше. Ребят, покупайте генераторы, я вот реально сейчас. И бензин в бочках на будущее. У нас после прошлой зимы все это есть. Но парадокс заключается в том, что мы покупали генераторы и свечи из-за действий вашего правительства. И вы будете покупать генераторы и свечи из-за действий вашего правительства. И там виноват ваш Путин, ваша власть. Но при этом уничтожить Россию хочет Запад. Новый год начался с повышения ставок. Запад по всем фронтам подталкивает мир к катастрофе. В Тихоокеанском регионе с помощью лживых манипуляций пытаются провоцировать Китай и Северную Корею. На Ближнем Востоке США уже всерьез рассматривают варианты расширения палестино-израильского конфликта, хотя говорят о другом. Главным врагом и объектом ненависти, поэтому бесспорно для всех остается Россия, и не надо, чтобы наше внимание отвлекалось на любые другие конфликты. Надо понимать, о нас не забудут, нас в покое не оставят. И по-прежнему главная задача для коллективного Запада – уничтожение нас. Вот кем обогревать Россию надо. Такие термоядерные фантазии, что их хватит на обогрев всего Подмосковья. Соловьев греет Подмосковье, Евстафьев, например, Ростовскую область. Они готовы, европейцы готовы с нами воевать. Они не просто готовы, они хотят с нами воевать. Они хотят, они боятся пока. Они боятся, что они не знают,
Но им нужна победа для того, чтобы вырваться вот из этого, что называется, кокона поражения. Мы все-таки оставили в Европе довольно сильную память, с которой они много лет борются, и никак внутри своей головы. Они снесут памятники, они снимут таблички, они переименуют улицы, но в голове у этих всегда будет сидеть, что мы им набили морду. И они, конечно, хотели бы смыть эти воспоминания нашей крови, но боятся, что кровь будет их. Но они постепенно начинают пробуждать в себе желание с нами воевать. Вот это очень страшно. А что, уже набили? А где именно? В каком месте? Простите. Я забыл, что все эти вопросы, они снижают эффективность термоядерного вранья. Кстати, по поводу набить морду. Любопытный случай произошел в городе Североуральске. Жительница Североуральска назвала сугробы у дома кучей имени мэра и добилась уборки снега. Но затем она объявила об избиении со стороны подрядчиков. Глава Северного управленческого округа Свердловской области Александр Вервейн прислал тракториста, который, убрав снег, сказал, что женщина зря подняла шумиху. Потом, после этой шумихи, к нетипичной россиянке, которая забыла, что она ничего не решает, приехал почетный житель города Селимхан Закираев с сыном. Женщина утверждает, что ее оттаскали за волосы, избивали и нахаркали в лицо. Мужчина по фамилии Зекираев и по имени Селимхан отмутузил простую русскую женщину в городе Североуральске. Нормальная картина для современной России. Кадыров мутузит заключенного, Зекираев шумную женщину. Извините, это так. К слову, он ведь не сам приехал, да, он ведь лица всех уважаемых лиц города приехал. От имени Зекираева, Вервейна, прочих не менее уважаемых людей. Просто степень уважения в России меряется способностью харкнуть в лицо граждан. Всей России харкают в лицо регулярно. Но Россия утирается и мерзнет, мерзнет и утирается, и терпит дальше. И начинается этот всенародный фейслифтинг с телевизионного СПА. Главная, наверное, задача наша в этом году окончательно поставить точку, вот то, что сказал 19 декабря Владимир Владимирович Путин. Что, собственно говоря, вот надо свое брать. А вот свое где заканчивается? Свое заканчивается. У меня, например, в Италии много своего. Я тебе предлагал другой вариант. Нет, ну я не против, но просто надо понять, где свое. Да, у нас раньше было можно покупать недвижимость за границей. У многих есть свое там вот прям. Задать вопрос. Я имею в виду там, где живет наш народ. А вот наш народ, чтобы вы знали, живет всюду. В общественном французском туалете есть надписи на русском языке, как пел Владимир Семенович Высоцкий. Я думаю, мы не будем опускаться до общественных туалетов. А вы что, предлагаете лесом пользоваться? Нет, уже если брать города, то пользоваться общественными туалетами. Прекратите, Андрей. Вот все-таки давайте к этому относиться серьезно и системно. Перевожу с пропагандонского. Свое брать – это захватывать чужое. А это опять война. А это еще одна волна мобилизации. Это еще сотни тысяч уничтоженных судеб. Ни за что. А потом еще сотни тысяч, как видите дальше уже, за виллы Соловьева, шале Патрушева или кого там еще. И остановить это может только российский народ. Так что мы точно знаем, что будет дальше. Дальше все россияне должны будут почувствовать, что их страна ведет войну. Как в Белгороде, который уже точно почувствовал, что такое война не по телевизору. Я понимаю, что в Белгороде стреляли из чешских там установок. Я иду в магазин и вижу, что все полки заставлены чешским пивом. Ну, мне скажут, а что здесь такого? Ну, люди, какая связь? Ну, не знаю, у меня как-то это не вяжется. Я не понимаю, это как бы так принципиально, вот чешское пиво закупать в страну, которая, как говорится, в это время уничтожает твоих граждан в Белгороде. Это нормально вообще?
Мне скажут, ну это не имеет значения, это другое, это пятое. Но это раздваивает сознание. Это, в этом есть какой-то диссонанс. Ну, короче, вы поняли, да, капец чешскому пиву. Будете пить ослиную мочу в бутылочках. Ну, а по Белгороду, стреляли чешскими ракетами по военным объектам. А кровавую баню в центре города устроила российское же ПВО. Это даже Конашенков признал, если хотите, можете найти. Так что рассказы о целенаправленном ударе – это сказки в пользу бедных и тупых. Кто бы это ни говорил. Целенаправленный удар по гражданскому населению. Конечно, это теракт. По-другому и назвать нельзя. А должны ли мы отвечать таким образом? Конечно, мы можем. Можем ударить по площадям. И в Киеве, и в любом другом городе. Денис, вот там дети гуляют, мамочки с колясками. Я понимаю, у меня у самого все кипит. Я хочу тебя спросить, нам нужно так сделать? Ударить по площадям? Нет, я не говорю, что по мирному населению это должно, а именно по военной инфраструктуре, чтобы раз и навсегда они не смогли опомниться и нам ответить уже. Да, мы так и делаем. По военным объектам, значит, да? Окей. Харьков. Херсон. Покровск в рождественскую ночь. И это только за последнее время. Но трагедия Белгорода, я тут жесткий, я думаю, да вообще, нельзя. Вот мы не можем им уподобиться. И в наших социальных сетях не бывает ни улюлюканья, когда, не дай бог, что-то происходит. Нам даже украинских военных как-то жалко. Вот их в плен берут, и все равно вот наше сердоболие проявляется. И лечим, и кормим, и, пылинки не сдуваем, но относимся по-человечески, что, кстати, их сильно удивляет. Вы другие. Ох, ребята, как же вы задорно, да с присвистом будете отвечать за свою ложь, с оттяжечкой. Казнь пленных в Оленевке. Это по поводу гуманности. А вот фото украинского солдата, вернувшегося из плена. А вот еще. Вот за это все вы будете отвечать. И за слепость свою, и за слабость. За звонки родным в Украину, которые под обстрелами сидели в подвалах жилых домов и слышали в трубку «Россия не стреляет по мирным». Слышали, а потом шли забирать личные вещи из уничтоженных взрывами квартир. За прошлогодние пляски и танцы в ожидании, когда замерзнут украинцы, вы уже начали отвечать. И это мы еще не начинали, это не мы. Это то, о ком писал Михаил Юрьевич Лермонтов. Но есть и Божий суд на перстнике разврата, есть грозный суд, он ждет. Он недоступен звону злата, и мысли, и дела он знает наперед. Так что молчите и ждите, когда к Божьему суду добавится еще и украинская справедливость. Кстати, мы год назад справились. И когда Россия снова начнет рушить нашу энергосистему, вместо того, чтобы ремонтировать свою, нам есть чем чинить, заменять. А в России элементарный датчик давления в трубах заменить проблема, потому что их нет. И брать неоткуда. И что делать? Шандарахнуть по Украине снова. Снова безрезультатно. И отправить еще тысячи мобилизованных из новой волны, которая будет, вы знаете. Потому что главный девиз в этом году у Путина будет «Все на фронт, все для убийства украинцев. За ценой не постоим». И этой ценой будете вы. Страшной ценой. Я могу вам сказать, что делать. Послушайте вот эту вот даму,
К ней пришло прозрение, правда, поздно, слишком поздно. Женщины, я прошу вас, если у вас есть возможность, спасайте своих мужчин. Мне очень жаль, что я не успела. Я просто не успела. Я сейчас приехала на те самые новые территории. Я приехала к своему мужу в Бердянск, территорию Запорожской области. И знаете, я хочу вам сказать, что здесь людям это не нужно. Это никому не нужно. Любимые люди гибнут. Просто ни за что. Это не нужно никому. Наверное, мы сами во всем виноваты. Я считаю, что мы допустили своей минимальной гражданской позиции. Когда каждый из нас говорит: я не касаюсь политики, мне это не интересно, меня это не волнует. Вот каждый из нас жил в этом мирке, когда все было неважно, когда политика решалась сама по себе, когда все происходило само по себе. Вот мы оказались в той ситуации, когда, в принципе, пожинаем плоды своего мировоззрения, своего мировосприятия. Мы были безразличны к этим вещам. И вот эти вещи нас сейчас поглотили. Я не интересовалась политикой, я не интересовалась тем, что происходит в нашем государстве, я не интересовалась законами, я не интересовалась ничем, кроме работа, дом, да, как живет наш среднестатистический гражданин. И вот я потеряла своего самого любимого человека. Так что ответ на вопрос, что делать? Да просыпайтесь! Интересуйтесь политикой, поднимайтесь с диванов, выключайте телевизор и требуйте нормальной жизни. Без войны, без жертв, без миллиардов на ракеты. Никто, кроме вас, этого не сделает. Иначе ничего, кроме огня, вас не ждет. Холодного, несогревающего и смертельного.